в центре такая машина заряжена, кому кровь, резина и на плоских номерах. Скорее всего, либо иностранный легион, либо какие-то такие иностранцы пользовались в центре Бахмута. Ну, как видите, ее тоже уничтожили. Администрация? Да, это администрация района, получается, Бахмута. Все, что осталось от нее, мы можем лицезреть с левой стороны. Вот он, центр Бахмута, Артемовска. Все разбито. Ну, собственно, чего можно было ожидать от города, за который идут такие ожесточенные бои. Да нет. Что там? Украинский военнослужащий, который не успел вовремя отступить к Львиву. Здесь он остался, надо избежать последствия, будет захоронен и передан его информация украинской стороне, где он находится. Мы находимся рядом с районной администрацией города Бахмута. Она находится, получается, вот желтое здание. Это именно отвечала она за район, получается, но не главное. А чуть дальше, получается, на север, там буквально в пару домов находится уже сама главная администрация. Она также находится под контролем ЧВК. Соответственно, в плане юридической мы взяли Бахмут, город уже под нашим контролем. Осталось совсем немного. Закончить с физическим противостоянием украинской армии и гнать ее поганой метлой дальше, вплоть до границы с Польшей. Ну, центр штурмовали. Было немножко тяжеловато. В плане том, что мы заходили с частных домов. А как вы видите, здесь девятиэтажки, уже пошли высотки. Там было трудновато, пулеметчики, снайпера. Ну, всеми усилиями, всеми орудиями отработали. Что-то даже получилось сжечь у нас, выкурить их оттуда. В целом, как бы нормально. Захватили. Была тяжелая задача, это взять одну из высоток. Как только за одну высотку зацепились, стало уже гораздо проще. Напротив нас сложное здание налоговой инспекции. Оно взорвано изнутри взрывом. Это новая тактика украинских военных. Они подрывают дома, которые оставляют для того, чтобы господствующие высоты и какие-то крепкие строения не доставались группе Вагнера. То есть это вот такая техника, они ее применяют для того, чтобы было, так скажем, легче обороняться.